Я хочу вас спросить, зачем Украина агрессивно напала на Россию, а Россия в ответ, уже в ответ, использовала какие-то свои действия. Ты их называешь как угодно, но первая агрессию проявила Украина. Как так получается? Тебе по иллюстрирую простое выражение. Военная агрессия должна иметь целесообразность, потому что она сама по себе дорогая, соответственно, она должна каким-то образом окупиться. Если она окупиться не может, то значит, она должна стать поводом для какой-то победы. Не первая, что мы там куда-то там ударили по каким-то мирным людям, и в результате этого мы что-то могли получить. Ничего мы не могли получить. Но те дегенераты, которые устроили эту провокацию, они об этом даже не подумали. Они просто решили сделать картинку, чтобы такие, как ты, а потом рисовали и рассказывали всем, что мы начали войну. Второе. Обосновать это тем, что мы могли после этого напасть, да, начать агрессию, потом напасть на эту несчастную Россию. Было бы смешно. Зачем Украина на Россию напала? Что ты думаешь? Ты задаешь мне вопрос, я готов услышать ответ, да? Ну, вы как думаете, зачем? Ну, ты будешь ответ слушать? Я буду отвечать. Отвечайте, отвечайте. Все, ты будешь перебивать, не будешь, не будешь нервничать, не будешь кричать, губка миши и так далее. Врать не будете, не буду перебивать. Ну, зачем мне врать? И врать я, я, могу говорить правду, которая не нравится россиянину, от которой у него колбасить будет. Это, да, да. А врать не будет. Я, не я, увижу, что я брать, это. Я... Хорошо, давай я тебе, значит, ну тут, в принципе, дегенеративность тут в двух факторах нужно смотреть. Первая дегенеративность это попытка троллинга. Она настолько дешевая, настолько она бестолковая, что даже ее тут и посмеяться не над чем. Ну, может, что посмеяться над человека, который ее издал. В чем это заключается, У Бога? заключается, прежде всего, в врожденной дегенеративности, что подтверждается русофобией. и по сути, люди неполноценные, и вас воспринимают, как неполноценных, уже лет триста, да? да. Ну, господин Лавров жаловался недавно, да, что вот, русофобия есть. Есть, есть русофобия, да. правильно? Да. Есть русофобия. Русофобия что это? Русофобия – это пренебрежительное неприязненное отношение к чему? К России, к русскому языку, государству, народу и прочим, так сказать, атрибутам этой всей, якобы, страны. Он говорил. Он говорил про тех, кто является русофобами. Русофобия. Понятие возникло, и ты не станешь это отрицать. Она, она понятна, во-первых, она всем понятна. Это универсальное понятие. Никто нет человека, который бы не воспринимал это как что-то непонятное и неизвестное и, и первый раз услышал. Это все знают, что такое русофобия с 18 века. Она уникальна, это понятие. Не существует больше ни одной нации, ни одного народа, к которому бы относилось такое понятие в контексте неприязненного и так далее отношения. Mm -hmm. Да, русофобия, то есть русофобия, она универсальна, она существует до балу, она научно она подтверждена. Подтверждена в... Да. Потому что люди, которые не способны вести дискуссию, не способны оправдать свою точку зрения, они тупо делают вбросы совершенно неподтвержденные, неподтвержденные непросто а, и, и, и априори лживые, да, лживые априори. Что типа человек начал убеждать в вот друг обратном? А я не стану убеждать в обратном. Я стану убеждать тебя в том, что пора оставаться человеком. Пора превращаться от, от россиянина, да, от россиянина, Например, пора превращаться в нормальный человек. Получится у тебя это или нет, я не уверен. Как Хватит у тебя на это времени, я тоже не уверен.